Ну, ребятки, это, конечно, жесть. Сверлил. Сверло горит, бляха-муха. Брал бошевские, макитовские, не знаю, может вообще твердосплавным надо было херачить. Надоело это мне. Нижние шестерни они текстолитовые были повреждены, когда пытался их ключом делать. Вот этим ключом, когда мы держали. Потому что тот, что пришел в комплекте, вообще свернуло в ублик. Держали этим ключом. Нижние шестерни текстолитовые пошли, так сказать, трещинами, к сожалению. Странное изобретение. Ну, что поделать. Короче, срезал две нижних. И пришлось срезать верхнюю, уже забил хрен на все. Ну, я не знаю, сколько времени можно тратить на этот двигатель. Срезал и верхнюю. Что-то у нас впускная на левой башке. Одна только сохранилась, одна выкручилась. Вот. С фазовращателем этим. Ладно, это все поменяем, закажем. Военного в этом ничего нет. Довольно геморройный в этом плане в разборе этот двигатель. Не знаю, ребятки. Видел, как пацаны и сверлят, у кого-то получается откручивать. Блин. Нормальным этот процесс никак не назвать. Дичь полнейшая. Хорошо. Сейчас буду снимать поочередно пластмассу, головы. Мне надо добраться до основной проблемы, до 4-го цилиндра и посмотреть коленвал. Ставлю на таймлапс и начинаю разборку мотора поэтапно. Так, парняги, снял головы. Что мы имеем? А имеем мы следующее. Ой, пардон, что я снимаю. Сейчас возьму осветительный прибор. Так, что? Пардон. 4-й цилиндр, прихваты. Ой-ой-ой. Ну так
так не хотелось. Немножко масла нанялось, но я думаю, ребятки, видно, да? К сожалению. А тут все, везде все четенько. Буду разбирать, мерять, смотреть, как можно это победить. Возможно, просто уберем алюминий, обдавим хон. Либо гильзовать будем. Короче, не знаю, пока разбираю, чищу. Будем думать, что с ним вытворять, с этим мотором. Так, ребят, перенес я блок уже на стол. Стол в пакетах, да. Я еще не положил металл, собрал только каркас. Работать нужно, поэтому и работаем, и строим, так сказать. Сейчас буду скидывать с блока всякое барахло, потихоньку разбирать его, расчехлять поршня и пытаться половинить его. Поэтому включаю на таймлапс. И смотрим, как это будет происходить. Так, ребятки, располовинил. Что-то я завтыкал изначально, 2 поршня достал, а 2 забыл вытянуть эти пальцы. Начал половинить и уже тогда понял, что где я завтыкал. Вот это такая мелочевка.
тяжеловато выходили. Один цилиндр, и этот палец так закоксовался, еле выдернул его. Колено, в принципе, в нормальном состоянии. На первый взгляд я буду еще перемерять все за кадром. Гильзы, в принципе, тоже стандартно. Первый, второй, третий более-менее. Засели кольца закоксовавшиеся, маслосъемные, это стандартно. А вот на четвертом у нас, как видим, ребятки, тепловой прихват. Тепловой прихват цилиндру. Ой-ой-ой. Попробую его чухануть, почистить и посмотреть, померяю тогда в каком он состоянии. Да, конечно, жестяк. Такая странная недоработка, если честно, у Subaru с этим четвертым цилиндром, к сожалению. Ну что, буду мерять, помою все, померяю и буду думать, что делать дальше. Что делать с четвертым цилиндром.